Здравствуйте, дорогие друзья! Рада вас видеть на канале Гадания и предсказаний. Что ждет в будущем? Вот сегодня у нас будет такой расклад на цыганских оракулах. Что стучит, что гремит, что дверь откроет, что сердце успокоит. Три разных колоды, тоже все оракульные колоды. Вот первая у нас цыганский оракул, вот тут какой господин такой хороший. Оракул Сибила и еще также цыганские гадальные карты вот такого формата. Ну, вот такие вот. Можно посмотреть все три варианта, можно выбрать одну колоду как главную. То есть мы просто заглядываем в будущее. Каждая колода скажет какую-то свою информацию. Под видео будет написан тайм-код. Можно смотреть все, можно смотреть на выбор, как угодно. Главное, чтобы у вас был вопрос. Хочу узнать будущее, на что карты обратят внимание. Что нам предстоит, что они нам предскажут, что они нам предвещают. Давайте начнем. Так, две колоды я положу в сторонку, третья и вторая. И начнем смотреть с этой карты, с этой колоды. Итак, давайте спросим у карт, ну, как они видят вас, ваше состояние, может быть, просто вот точка отсчета. Ваше состояние или в какой точке отсчета вы находитесь. То есть это вы сейчас, ваша точка отсчета. Так, ваша точка отсчета. Так, а у нас точка отсчета, посмотрите, у нас тут буквально треугольник, у нас тут драма, у нас тут подозрение, у нас тут ревность. Карта, конечно, связана больше всего с межличностными отношениями, когда действительно есть треугольник. Может быть, есть ревнивый муж или ревнивый поклонник, или вы находитесь в состоянии таком, когда вы не знаете, кому отдать сердце. Кстати, эта карта может говорить не только о любви, а может говорить о том, что за вами на работе кто-то следит, но не все любовь. Кто-то, ну, из родственников вас в чем-то подозревает, за вами наблюдают пытливые глаза соседей. Вот такая вот карта. Эта карта вносит в нашу жизнь некую такую настороженность. Если у вас сейчас, вы знаете, такое настороженное, как бы что-то ни произошло, как бы что-то кто-то не узнал, не обязательно в любви. Это может быть ваше состояние. Итак, давайте смотреть. Что стучит, это то, что приближается, но это еще не у порога. Что стучит, где-то там далеко стучит еще, постукивает, что там стучит. Но вот у кого такая ситуация, вы, наверное, ее узнали. Если у вас с кем-то встреча, а за вами наблюдает другой. Так, и что же стучит в этом случае? Что же стучит в этом случае? Далеко. Скандал. Скандал стучит. Ну, будем развивать с вами, может быть, любовную тему. То есть, знаете как? Такая ситуация, где-то уже вдалеке зреет угроза большого скандала. Вот. Большого скандала, злости, разборки какой-то. То есть вам идет такой сигнал. Осторожнее, там уже зреют такие вот моменты. Хорошо. Что уже гремит вот-вот. То есть оно вот прям, ну буквально должно на днях произойти. Что гремит, какие вам предупреждения гремят, что гремит для вас. Так, а здесь выпала карта ожидания. Ну, если у вас встреча, любовное свидание, ну, будет перенос. То есть где-то будет торможение. Вот в том, что вы планируете сейчас, и вы загадали, у вас есть какая-то дата. Не обязательно любовное свидание. То есть вас карты предупреждают о том, что якобы вот в эту дату вам придется подождать. То есть какое-то событие будет перенесено, будет отсрочка. К сожалению, на это могут влиять разные факторы. Вот такая вот. То есть будет ожидание чего-либо. Может быть, это ожидание вот этой развязки. Так, теперь мы с вами давайте посмотрим такой момент, что дверь откроет. Что дверь откроет? То есть событие, которого вам не избежать. Что дверь откроет? Что дверь откроет? Так, ну очень приятно. Здесь вышла карта вора. Смотрите. Понятие вот вор, тайное хищение чужого имущества. Вот здесь как кража изображена.
Вот на что стоит обратить внимание? Кто-то может украсть вашу тайну, если эта тайна связана с любовными моментами. Кто-то может украсть вашу идею. И еще прям, знаете, иногда прямое указание, но берегите свои двери в конце-то концов. Может, в конце концов, такой вот уголовный элемент открыть вашу дверь. Вот, ну, так карты говорят. То есть об этом нужно подумать. Это предупреждение. Как бы мы с вами смотрели карты, не смотрели, к нам идут предупреждения. Вот вы пришли, может быть, вам нужно замки сменить в конце-то концов. Кто-то хочет тайно проникнуть в ваш дом, да, но еще кто-то хочет тайно проникнуть в дом вашего духа, внутрь вас и разузнать какие-то ваши тайны. Вот не стоит открывать дверь. Так, ну а что сердце успокоит? Что сердце успокоит, это, ну, позиция будущего самого, ну, не такого дальнего, мы не гадаем там надолго. Что сердце успокоит? Что сердце успокоит? А здесь выпала карта Вдовец. Ну, как эта карта? Эта карта связана с прошлым, прежде всего. Это не обязательно сердце успокоит, там, допустим, чьи-то похороны, но иногда и такое бывает. Сердце успокоит, знаете, какая-то аналогия или какая-то подсказка придет к вам от человека более мудрого, более опытного. Этот человек, может быть, переживал с вами аналогичную ситуацию, и он с вами поделится опытом. Еще, что сердце успокоит, смотрите, вот, как говорится, мы хороним тайну. И здесь у нас надгробие и кладбище. Сердце успокоит то, что ваша тайна, если у вас есть такая тайна, она в конце концов будет похоронена. Ее никто не узнает. Так, ну а теперь я возьму просто 3 карты судьбы на будущее. Вот поэтому, именно по этой колоде. Вторая колода может рассказать какую-то другую историю. 3 карты судьбы на будущее, как подсказки. Выбираем 3 карты. Первая, вторая и третья. И 3 подсказки читаем. Так, что у нас тут? Какая подсказка? У нас такое всевидящее око, но это карта постоянства. Стремись к тому, что в твоей жизни были какие-то постоянные устои или условия, на которых ты можешь положиться. Еще помни, за тобой наблюдают. Все-таки здесь символ глаза. Не забывай об этом. Что еще у нас здесь? Ну, смотрите, хорошее пожелание. Здесь у нас сообщение какое-то придет, бог Меркурий изображен. Ну, и удача придет. Ждите сообщения, конечно. Сообщение будет для вас приятным и полезным. Вот сообщение может прийти и от человека, и от какой-то организации, куда-то вас могут пригласить. То есть ждите сообщения. Так, и еще что у нас карты говорят? А здесь у нас выпала карта брака. Ну, смотрите, брак у нас такое понятие. Это заключение какого-то договора. Вот для кого-то может прийти заключение договора и трудового, а для кого-то карты говорят, все-таки вы выберите того человека, с которым хотите быть, и с ним заключите брак. Просто вам нужно разобраться, кто для вас более важный. Ну, еще карта, конечно, ну да, любые договоры она показывает. Брак, заключение договора. Вот такие 3 послания. Помните, что за вами наблюдают, ждите сообщений и заключения договора. Я благодарю первый вариант. Ну, вариант или просто первую колоду мы поблагодарим с вами. И возьмем сейчас вторую колоду. Итак, вторая колода, оракул Сибила, тоже цыганские карты. И мы посмотрим, что стучит, что гремит, что дверь откроет, что сердце успокоит. Какую тему выберут карты, я не знаю. Вот в первом варианте все-таки там, или первая колода, а там был все-таки любовный, может быть, вариант. Так, ну, кто-то почувствует свое. Вот сейчас мы посмотрим, что нам скажет первая карта. Что она хочет сказать о ситуации какой-то. Вот, может быть, ваша ситуация будет. Что первая карта нам говорит? Первая карта у нас очень прекрасная. Здесь вот семейная дама, жена. Ну, о чем карта говорит? Карта говорит о том, что вы, если женщина, вы, может быть, семейная женщина, у вас детки есть. Для вас семья играет очень важную роль. Если карта выпала мужчины, ну,
эта карта просто говорит, рядом есть любящая женщина и есть основа, ну, за которую надо держаться и которую нужно нужно поддерживать, можно вкладываться в семью. Карта очень добрая. Ну, вы как человек добрый, заботливый, внимательный. И сейчас, может быть, вот кто-то из гадающих как раз сосредоточен на теме семья, дети, дом, благосостояние, воспитание детей, отношения с близкими. Вот такой сюжет будет по этому раскладу. Здесь у нас вот явно здесь замужняя женщина, изображена жена. Если вы еще не замужем, может быть, тема брака для вас сейчас важна, тема воспитания детей, то теперь давайте смотреть. То есть у нас исходная карта такая. И будем смотреть, что стучит. Это что-то приближается, но оно очень далеко. Если это очень далеко, вы можете как-то там откорректировать свою жизнь. И если нужно, изменить. Не допускать этого стучания. Так, что стучит? Так, ну здесь смотрите, здесь постель больного. Во-первых, карты вам предупреждают о том, что могут начаться какие-то там заболевания, что-то там будут бегать всякие вот эти вот вирусы могут бегать. Ну, о чем предупреждает карта? Нужно сейчас, допустим, себе, своей семье позаботиться о здоровом образе жизни. Не допускать недомогания, если нужно отлежаться, отдохнуть, позаботиться о правильном питании, о чистом воздухе, о пребывании. То есть об этом как бы издалека нам подсказывают. Готовьтесь, будут времена, когда могут быть какие-то осложнения на здоровье. Ну, самое обычное. То есть позаботьтесь о своем здоровье, о здоровье своих близких. Но это еще далеко. Ну, скоро у нас все-таки сейчас осень, зима начинается. Так, что гремит? Это то, что вот, ну, буквально уже вот скоро, что гремит. Скоро. Тут вот мужчина умный гребет мысли. О чем-то придется задуматься. Человек этот может изображать старшего члена семьи, там, вашего отца, дядю, может быть, просто какого-то умного человека, у которого нужно проконсультироваться. О чем-то нужно задуматься вам сейчас. И, возможно, нужна консультация человека, который больше знает. Подумать. Каждый, наверное, сейчас подумал, о чем мне надо подумать. А вот если вы подумали о чем-то сейчас, значит, вам пришла именно та мысль, которая уже стучит в вашу голову. То есть вы задумались, пришла какая-то мысль. Может быть, пришла мысль, что вам нужно что-то завтра сделать, кому-то что-то там обещали отдать. Может быть, вам нужно закончить какие-то документы. Но это уже вот-вот. Это отложить нельзя. Так, ладно, давайте посмотрим, что дверь откроет. Это будет вот буквально дверь открывает вашу дверь. Что дверь откроет? Ну, смотрите, павлин. Я его называю павлин. Человек какой-то, ну, знаете, такой достаточно самолюбивый, заносчивый. Может, гость такой к вам придет, дверь откроет. Может быть, вам придется столкнуться с таким-то человеком с большими амбициями, не столько гордый, сколько он, ну, выпендривается, вот так можно сказать, вот с таким человеком. Может, это на работе, может, подруга, может быть, соседка. Вот дверь откроет, постучится к вам и начнется там чем-то выхваляться. Обратите на это внимание. Такая карта вот, ну, таких людей показывает. Ну вот как павлин, вот говорят, распустил хвост, как павлин. То есть, а чем-то гордиться-то там нечего, под хвостом-то ничего нет. Вот какой-то такой человек вот скоро вам откроет дверь. Просто вам, может быть, придется с таким человеком общаться. Подумайте, может, из подруг, друзей такой человек есть, который любит действительно распускать свой павлиный хвост. Так, а что сердце успокоит? Что сердце успокоит? Ну, сердце успокоит. Здесь вот опять карта ожидания. Вот смотрите, сердце успокоит ожидание. Ожидание – это запас времени. И у вас будет этот запас времени, когда вы можете позволить себе заняться чем-то другим. То есть сердце успокоит, что вам нужно подождать просто. Ну, иногда бывает, что вы к чему-то не готовы, а вам говорят, подождите, а ты думаешь, как хорошо, что можно подождать, у меня будет запас времени. Вот ожидание вам и успокоит ваше сердце. Так, и 3 карты судьбы давайте выложим.
Ну, это как подсказки, как советики такие небольшие на текущее время. 3 карты. Вот что покажут, просто на что обратить внимание. Так, вот так и вот так. На что обратить внимание. Так, первая карта нам показывает меланхолию. Ну, может накатить волна такого, знаете, вот ничего не хочется, какие-то мысли, а это может осенние мысли. Знаете, волна осенних мыслей, волна воспоминаний. Вот если будет у вас такое немного тоскливое отношение, вспомните эту карту и скажите сами себе, ну, все проходит, и это также пройдет. Поскучать, может быть. Но тут не скука, тут просто, вы знаете, ну, такое настроение, иногда плакать хочется, но это будут слезы облегчения. Что еще у нас тут карты говорят? Ну, здесь, смотрите, здесь у нас молодая женщина. Эта карта хорошая. Она обычно, ну, может показывать подругу, приятную встречу. Когда вы чувствуете себя моложе, покупка чего-то приятного, свидание, на вас будут обращать внимание. Новости приятного характера именно от молодой женщины. И что еще у нас здесь? И здесь у нас выпала карта. Смотрите, какая карта у нас тут. Подарки. Ну, для кого-то подарки будут скоро. Подарки получите. Карта говорит, ждите подарок. Вот если вы подождете, вы получите хороший подарок. Хорошие подарки придут. Просто подарок. Ну, можно принять. Так, спасибо, кто посмотрел эту колоду. И мы посмотрим еще и третью колоду. У нас же тут 3 колоды с вами. У нас 3 колоды. Беру третью колоду цыганских карт. Так, кто выбрал как основную третью колоду? Итак, мы с вами гадаем, что стучит, что гремит, что дверь откроет, что сердце успокоит. Так, какая будет здесь тема? Так, ну, давайте первая карта, которая... Ой, а здесь у нас свадьба. Видите, свадьба. Может быть, кто-то гадает и уже готовится к свадьбе, мысли о свадьбе. Может быть, свадьба ваших детей или внуков. Может быть, это, знаете, как вы сейчас готовитесь. Думайте просто, когда будет ваша свадьба. Ну, свадьба – это праздничная карта, это хорошие эмоции, это прекрасное настроение, это, ну, когда люди женятся, о чем они думают? Они о хорошем думают. Они думают о том, какая будет у них жизнь, сколько у них будет детей, какой у них будет дом. То есть эта карта, ну, вы находитесь в приподнятом состоянии духа, даже если у вас эта свадьба была очень давно. Ну, вот такая вот карта. Это еще карта и людей, которые очень долго сохраняют социальную активность, работают, активны, коммуникабельны, умеют радоваться, вас часто куда-то приглашают. Для кого-то карта просто говорит, вот вас пригласили на свадьбу, вы думаете, какой подарок и что одеть. Хорошее состояние, приподнятое состояние души у вас. Ну, теперь давайте смотреть, что стучит. Это приближается, но это еще далеко. Что стучит? Приближается, но еще далеко. Так, мужчина, государь. Так, ну, смотрите, государственное лицо. Когда выпадает эта карта, она говорит, что у вас могут в недалеком будущем, но не сейчас, возникнуть какие-то вопросы, когда необходимо будет общаться с государством. То есть посещать каких-то чиновников, подписывать какие-то бумаги, ну, выполнять какие-то требования. Вот еще о чем карта говорит. Эта карта, ну, очень часто работает как вот повышение по службе, получение какой-то должности там, где вы работаете. Это не скоро, но это возможно. Чаще общение именно вот оформление каких-то документов, связанное с государственными организациями. Может быть, какой-то государственный муж стучит к вам, появится на вашем пути. Ну, с какой целью? Может быть, вы готовитесь замуж, и как раз такой придет. Так, ну ладно, дела государственные. Ну, вообще государственные дела, что стучит? Будет подписаны какие-то бумаги в государственном учреждении. Вот тот же брак, в книге актов гражданского состояния, или как они сейчас по-иному называются, уже по-разному. Так, ну что
Гремит. То есть это уже вот тут громыхает, что гремит. Друг. Друг. Это хорошая очень карта. Друг к вам буквально рвется. Ждите друга, поддержки, помощи. Либо, смотрите, друг может сам прийти к вам за поддержкой, за помощью. Карта друга. Вот так. Тут с одной стороны к вам, с другой стороны от вас могут попросить. Но эта карта говорит, карта очень чистая, верная такая. Например, друг, действительно у вас есть друг, который для вас является очень таким важным человеком, которому вы доверяете. И, может быть, у него есть какая-то потребность в вашей помощи, поэтому стоит на это обратить внимание. Карта собака. А может быть, вы задумали завести собаку, и вот вы пойдете там в какой-то питомник и выберете себе такую собаку. Вот она хочет жить у вас. Ну что, иногда карты прямо работают. Вот, ну, вышла собака, а вы думали, я хочу завести себе друга. И потом увидели какое-то объявление, где-то или отдают собаку, или там в питомниках разводят. И вы такую искали, пришли, влюбились в эту собаку и действительно подумали, этот щенок, это мой. Такое также может быть. Так, что дверь откроет, это развитие. Развитие, вот что у вас в жизни, что дверь будет открывать. Так, дверь у нас откроет служанка. Так, ну, служанка. Может, у кого-то и служанка. Может быть, вы ищете домработницу, вот дверь откроет вам служанка. Но, с другой стороны, эта карта показывает бытовые хлопоты, заботу, семейные заботы, вот, заботу о близких. Какие-то, знаете, как вот, какие вот будут события, это множество мелких дел. Вот что служанка делает? Она же все подряд делает. Хозяйка ничего не делает. Ну, у нас карта вышла для вас, для кого-то, может, служанка придет, а для кого-то вот текущее, самое ближайшее время дверь откроет, возникнет много мелких дел, которые связаны с домом, бытом, с близкими людьми. Так, а что сердце успокоит? Что сердце успокоит? Что сердце успокоит? Так, ну, здесь у нас вышла карта лицемерия. Вот лицемерие успокоит сердце. Кошечка такая игривая. Ну, я, наверное, могу сказать, что успокоит сердце, что в каком-то из людей, с которыми вы общаетесь, вы вот это самое лицемерие увидите очень ярко. И вы успокоитесь в том, что вы раскрыли истинную суть этого человека. То есть вы раскроете. Ну, когда вы знаете, какой человек, вы уже знаете, как с ним общаться. Вот раскроете такого лицемерного человека. Так, ну, теперь давайте спросим 3 карты судьбы. Что нам хотят сказать карты? 3 карты судьбы. Что они нам хотят сказать? Ну, мы называем условно 3 карты судьбы. Вот первая карта у нас вышла. Письмо. Видите? Переписка, письмо к вам летит. Тоже это сообщение. Письмо, бумаги какие-то вы получите. То, что вас волновало. Вторая карта у нас. Это карта предупреждения больной. Остерегаемся особо простудных заболеваний в осеннее время. И еще карта говорит, у вас будут минутка, чтобы вы могли восстановить силы и отдохнуть. Так, и еще что у нас предупреждают карты? Так, а здесь выпала карта враг. Ну, это тоже карта предупреждающая. Смотрите, лицемерие, карта врага. Может быть, действительно, карты вам просто говорят, рядом с тобой есть человек, который имеет совершенно нечестные замыслы. И смотрите, особенно если вы готовитесь к свадьбе, берегите все это в тайне. Разные люди, и люди завидуют обычно радости, ну, очень многие завидуют радости того, чем не обладают сами. Вот остерегайтесь такого врага. Враг повернут спиной, он скрывает свое лицо. Этот враг может быть вот этой кошечкой лицемерной, которая в глаза улыбается, а за глаза говорит, ну, все, что самое плохое. Ну вот, дорогие друзья, такой у нас получился расклад. Я вас благодарю за внимание. Всем мира, добра, счастья. Спасибо за комментарии, лайки и подписки, и за поддержку канала. До новых встреч!